у нас 9 ноября. Выехали на Донке. Это Уральск, Западный Казахстан. Вот. Это река Урал течет. Ну, посмотрим. Уже поздно, конечно. Сезон заканчивается, но это, наверное, последний выезд на Донку у нас. И первый, который мы снимаем на YouTube. Немножечко разгорелся. Лодочки стоят. Кайф. Природа. Мусор собрали, сожгли. Сидим. Вижу. Пожирнее сейчас насадим, потому что клев не чувствую совсем. Закинем подальше. Червь наш местный, как сказать, в рыболовном. Правда, он мелковат. До этого, когда привозной был, прям такой толстый дендробен, или как он называется, вид червя. Это, в принципе, можно выращивать самим червей, отбирать чисто толстых, больших и на рыбалочку. Здесь тоже как будто что-то пожевали. Я не надеюсь, конечно, что-нибудь поймать, потому что, точнее как, что-то, наверное, мы поймаем, но не прям хороший улов будет, потому что уже холодно, рыба уже не активна. Жирнее так вот одел, чтобы все висело и шевелилось. Не только на запах, но и они внешне тоже были симпатичны. Почему они закидывают далеко? С обоих сторон рыбаки и спиннингисты зацепляют. 2 раза зацепили уже, поэтому стараюсь в свою зону сюда кидать и недалеко. Потому что опять оторвется что-нибудь. А хочется без происшествий последнюю рыбалку на Донку в этом году. Уже аромат. Да? Да. Да. Хорошо. Рыбка кушать не хочет. Наши черви. Поэтому пока сделаем паузу, сами покушаем. Как заклюет, так зазвенит, так побежим. Да? Горячо. Она еще этот огонь сильный. А тут вообще никого нет, сама тут справа. Уж нормально полсмея. Да. Давай я подержу. Спасибо. Прямо такая сочная, да.
Тут на костре. Можно было картошку взять, да, и в костер. Можно было, да. Просто, мне кажется, это долгая история. Я так не делал, не знаю, с лагерной. Когда закидывали, уже когда прогорит костер. Или в начале, что ли, я не Нет, помню. это... А, в начале, когда костер закончится, потом берешь, да? Наверное. Кажется, так. Я уже давно тоже не делала. В детстве. Только мы делали. Я помню, что-то в уголь наоборот. А, нет, косой прогорит, потом в уголь внутрь прячешь и ждешь. Их в фольгу делал за этот. Да, ну и так тоже. Потому так что у них тоже, да. шкурку тоже держит. Костер все, угас. Вот наши сосиски. Будем кушать хлеб. Это обычный выезд наш. Все по-простому, по-босяцки. Вот. Без никаких там лишних. Приготовился. Вкусно. Ваше здоровье. Действительно говорят, на природе все вкусно. На природе аппетит в 2 раза больше, кажется. На природе аппетит в 2 раза больше, чем. Да. Если мы картошку, точнее, если мы вот сосиски у нас с хлебом и с майонезом вот так дома мы приготовили. Никто бы не ел. Ты бы сказал, Денис. Пока ни одной поклевки. 1,5 часа, да? А время? Время? Сколько 3 сейчас? часа, 10 минут. Ну, блин. Сейчас ноябрь у нас идет, 9 число. Не знаю, может, уже поздновато. Может, рыба не так активна уже. Вот. Покушали. Сидим. И кто с Уральска, вот эти места все прекрасно знают. Это мост железный. Здесь вот на этом месте какой раз мы? 3-й? Да. Ну, тогда хоть что-то клевало, тут мы ловили. А сейчас что-то. На той стороне тоже люди сидят. Пенингуют. Сзади нас мужик тоже на донке сидит. Но у него фидерные. То есть там, с кормушками, вот это все. У меня все максимально по-простому. Как вот с детства повелось. То есть 2 крючка снизу грузил. Все. Без никаких наворотов, без никаких там безделушек непонятных. У меня даже вот эти, видите, рогатки, они не сборные, они не вытаскиваются. Это самые, которые показали себя нормально. То есть они не ломаются, не гнутся. Просто обычная железка и пластмасска сверху. Не собирается ничего, просто так вот возится.
как показала практика. И стульчики тоже у нас, видите, без спинок. Слишком тоже к комфорту нельзя привыкать. Это все-таки рыбалка, это такое, это природа. Это чуть-чуть дикарем нужно быть. Ну, как это говорится, типа, не то, что дикарем нужно быть, ну, выезд дикарем, он должен быть не таким прям комфортным, я считаю. А вот это вот перетаскивать все, как бы весь комфорт с дома сюда, диван можно принести, поставить, телевизор поставить. Но кайф это от этого, мне кажется, прям такого не получишь. Согласна со мной? Да. С погодой нам сегодня, кстати, вот мы сидели, обсуждали. Капец, как повезло. Солнце вот вышло. Вначале было прохладно, но... А до этого дни. То дождь, то ветер, то еще что-то. Вообще ужасная погода была. Костер еще догорает. Мусор все убрали, почистили место. Красота стала. Последняя сосиска осталась. У тебя на телефоне, кстати, качество получше, чем у меня будет. Айфон, конечно, не очень. Айфон такой себе. Samsung, свяжитесь с нами. Samsung, свяжитесь с нами. Оплачивайте нам рекламу. Может, надо было на поплавочку поехать? Хотя на поплавочку, на удочке вот эти вот, на вот такие вот посидеть. На обычные удочки. Какое-нибудь озеро. Все-таки кажется, вероятность того, что карась клюнет больше, чем вот на донке здесь били там лещ. Когда я где-то 1,5 недели назад, что ли, на Чагане рыбачил. Кто от Суральска знает, вот напротив Цона там. Просидел там. 4 окуня поймал. Тоже уже ничего особо не клюет, кроме хищника. Вот дальше там что-то на щуку кидают. Не знаю. Цепляют нас. 2 раза цепляли уже. Вот наш садочек. Пока пустой. Не знаю, что будет. Ну, мы едем, не думаем о том, что сейчас вот мы там наловим на про запас на неделю. Ну, там на жареную, если поймаем, нормально. Если нет, то как бы это не главное. Те, кто регулярно выезжает на рыбалку, те понимают, что главное это тишина, атмосфера, вот это вся рыбацкая. Вот это аура. А рыба, она как бонус. Дополнительные ништяки. Ладно, сейчас еще чуть посидим. Погода позволяет. Перезакинемся, посмотрим. Если будет что-то клевать, то включимся. В этом сезоне не часто прям же мы на рыбалку ездим на Урал. Но удалось 2 раза сазана поймать. Но в этот раз вот эту поближе поставил, вот ту подальше закинул прям. Так, в общем, экспериментируем, пересаживаем, червяпи насаживаем. Но что-то даже ни поклевки нет.
Вот опять солнышко вышло. Сидим. Че, домой? Замерзл? Да, холодно. Стало холодно. Сопельки появились. Все, собираемся. Все, загрузились. Прощай, речушка. Вот новые люди уже подъехали там, где мы сидели. Все, увидимся с тобой в следующий раз.